Нам сегодня с вами очень повезло, потому что мы снимаем сходы после работы нашей селки по трем технологиям. Первое – это ноутил no Raps. Второе поле – технология после культивации. И третье поле – это после дисковки. Предшественником здесь был подсолнечник. Дорога, конечно, была тяжелой, ужасной, в плохом состоянии. Но это весной тут степь была. Взнос ну, практически нулевой фермер красавчик. Здравствуйте, дорогие зрители! Рад приветствовать вас от лица компании Аверсагра. Компанию вы знаете, меня еще нет. Меня зовут Андрей, рад с вами познакомиться. Сегодня мы приехали в хозяйство в Николаевской области, на нашу селку, показать вам ее повторно и снять для вас сходы. По этой селке у вас было очень много вопросов, касательно сошников, глубины, касательно бункера, маркеров тоже. Но больше всего вы просили снять сходы. Для вас мы сегодня приехали. Дорога, конечно, была тяжелой, в плохом состоянии, но мы старались и работаем именно для вас. С момента выпуска второго видео, где эта сеялка была в работе и сеяла рапс, прошло примерно месяц, и за это время она села примерно 250 гектар. 50 гектар это был рапс, так сказать, пробный, и в районе 200 гектар примерно это была зимая пшеница. За это время, в принципе, у рабочих органов износ ну практически нулевой. Посмотрите, диск абсолютно ровный, без ударов. Без вмятин, без сколов. Ребарды тоже все на месте, как бы, держат уровень земли прекрасно. Не загоняется диск. То же самое и по анкеру. Он точно такой же, какой и был с завода. Единственное, что немножко стерлась краска износ у него нулевой. Это благодаря тому, что мы здесь наплавили сталь Хардекс. Напоминаю, она высокоресурсная и износостойкая. То же самое в принципе и с чикентрекерами. Так, это нам не надо. Отлично мульчирует почву, развивает грудку. Это технология, которая была проверена лично нами и многими хозяйствами. Мы ставим чикен трекер почти на все свои сошники и на все виды ваших селок. Кстати, очень интересный момент. ТСМ-ка у нас серийная селка. Изначально она маркерами в базе не комплектуется. Мы приезжаем в хозяйство, здесь как бы смотрим маркера. Так присмотрелись, в принципе, технология очень простая, надежная. И управляется она, кстати, гидравликой прямо с кабины трактора. Не надо выбегать, ничего поднимать, подвязывать, корректировать. Под бункером установили, ребята, шток. Когда он в открытом положении опускается один маркер, в закрытом положении открывается Точнее, опускается второй маркер. Фермер красавчик. Вот мы и приехали на поле. Пожалуйста, смотрите. Тут, в принципе, отлично виднеются горизонтальные рядки, которые мы делали еще на втором видео, не на обзоре, а именно уже на работе в поле, когда пошел дождь. В принципе, рядки прекрасно видно хотя это край поля. Всходность тоже прекрасная. Вот именно те всходы, которые вы ждали и просили. Прекрасно видно рядки, хотя как бы сели без навигации, они довольно-таки ровные получились. Расстояние тоже выдержано как бы селкой прекрасно. Нет, так сказать, проплешин, пустых мест, все засеяно. Выглядит ну просто прекрасно. Вот, кстати, иду сейчас по краю поля, показываю вам всходы, всходность, в принципе, прекрасно расстояние тоже выдержано идеально. Хотя вот смотрите, но ну, это просто самый-самый край поля. Фермер очень доволен нашей селкой. И, кстати, поступила информация, что, может быть, это даже не последнее видео именно по этой селке, именно в этом хозяйстве, потому что фермер любит эксперименты. Это, кстати, очень похвально, очень интересно. Он развивается как бы семимильными шагами в этом деле. И сказал, весной возможно, даже невозможно, а весной он планирует сеять нашей же селкой горчицу, поэтому в принципе может быть такое что весной будет еще одно видео по этой селке сейчас едем на второе поле уже отсняли для вас рапсовые всходы едем на зиму Приехали мы на всходы, теперь на озимую пшеницу. И кстати, по дороге, вот мы ехали, дорога просто ужасная, полностью разбитая, огромные перепады. Я вот вспомнил, что под первым или под вторым видео э, многие писали по поводу транспортировочных колес. Мол, целая батарея колес, бункер высоко, будет тяжелый, нагруженный, она перевернется. Нет, благодаря играющим секциям с левой и с правой стороны селка прекрасно себя ведет на дороге, она очень устойчивая. И в принципе селка бомбезная. Посмотрите просто на результат работы. Посмотрите, здесь междурядка 26 сантиметров. Все ряды ровные, выдержанные. Всходность тоже поражает. Выдержано расстояние именно и по ряду, и по междурядке. Результат, на мой взгляд, просто прекрасный. Уже вечереет, немножко прохладно, это конец октября. Знаете, вот идешь, смотришь на результат работы и на душе тепло. Потому что ну, результат, на мой взгляд, как минимум и на взгляд фермера, он очень доволен сеялкой. Результат просто превосходный. А так судить, конечно, вам... Давайте я вам покажу. Теперь на какую глубину уже она проросла. У меня уже не хватает рук, у меня, к сожалению, лопатки нет. Но тут как бы от земли, наверное, уже сантиметров 7 минимум. Сходы просто прекрасные, мы вовремя приехали, а приехали мы специально для вас. Наслаждайтесь. Самое интересное, вот мы по дороге узнали, что прошлой весной здесь была степь. Тут росли деревья, росли кусты. Людям просто поводовали по 2 гектара, они их отдали в аренду. И в принципе, то есть тут ну, была необработанная земля. Фермер что сделал? Он выкорчевал деревья, выкорчевал кусты, три раза прошелся дисковкой, два раза культиватором, поле максимально разровнял. И что еще самое главное, он объясняет, что дальше, в принципе, пока не планирует его дальше обрабатывать. Тут будет наутил. Просто, ну, я не очень сильно разбираюсь в технологии, я не аграрий, не агроном. Но, насколько мне известно, для перехода на наутил, многие там переходят на него постепенно, год, два, три, при том, что они уже по этому полю работали. Здесь же вот это явный пример, человек просто степь, превратил в поле, превратил в магию. Вот, пожалуйста, смотрите результат. Тут, в принципе, еще видно много очень камней пооставалось, хотя такие большие камни они как бы выбрасывались, мелкие, конечно, остались. Но мы вам уже показывали, как бы результаты наработку выработку дисков анкеров ну она практически отсутствует нет ни сколов ни ударов хотя как бы поле вы понимаете после степи ну оно очень каменистое и третье поле нас привез фермер это после дисковки предшественником здесь был подсолнечник посмотрите как бы Поле тоже очень каменистое. Вот. Ну, если присмотреться, здесь очень много камней, они разного размера, там, от маленьких до больших. Но э, износ мы вам показали, он практически нулевой. Его вот, нет ни на дисках, ни на анкерах, ни на сошняках в целом. Уже темнеет, очень приятный получился день, очень интересный. Мы довольны и также надеемся, что на все ваши вопросы мы дали ответы. Поэтому, если у вас вопросы какие-то остались, пишите нам, звоните, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. До встречи!